Псалом 19. Царь небесный в день кручины твой услышит скорбный вздох. Со святой своей вершины подкрепит тебя твой Бог. Все дары и приношения он твоих помянет рук, как приятное курение всесожжений примет тук. Все, что мысль твою тревожит, все, к чему стремишься ты, совершить тебе поможет он с небесной высоты. И мы будем веселиться, славить Бога на весь свет, в день, когда Его десница радость даст тебе побед. Он твое уж слышит слово, и я знаю наперед, что избранника святого своего Господь спасет. Колесницами, конями много наш кичится враг. Мы ж смиренными душами счастья ищем в небесах. Стан врагов смутится гордый, и падет полков их строй. Нам же Бог душою твердой до конца даст вынесть бой. Боже, в грозные дни битвы своего царя спасай. Наши все о нем молитвы благосклонно принимай.